Создавание, Господи, помилуй меня. Вещества я совершил, Господи, прости меня, грешного и помилуй. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины и звездец, и вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю. Приди и вселись, он и очистенный от всяких скверны, спаси, блажи души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресная во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресная во веки веков. Аминь. Отче наш, же и си на небесе, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кожи мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресной во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем самому Христу Цареве Богу нашему. Услышь, Господи, правду, внемли воплю моему, прими мольбу из уст нелживых, а Твоего лица суд мне, да изойди, да воззрят очи Твои на правоту. Ты испытал сердце мое, посетил меня ночью, искусил меня, чего не нашел. От мысли моих не отступают уста мои. В делах человеческих, по слову уст твоих, я хранял себя от пути притеснителя. Утверди шаги мои на путях твоих, да не колеблются стопы мои. К тебе взываю я, ибо ты услышишь меня, Боже. Преклони ухо твое ко мне, услышь слова мои. Яви дивную милость твою, Спаситель, уповающих на тебя, от противящейся десницы твоей. Храни меня, как зеницу ока, в тени крыл твоих укрой меня. От лица нечестивых, нападающих на меня, от врагов души мы, окружающих меня. Они заключили стуки в своем надмена град устами своими. На всяком шагу нашем ныне окружают нас. Они устремили глаза свои, чтобы не сложить меня на землю. Они подобны льву, жаждущему добычи, подобны скину, сидящим в местах скрытных. Восстань, Господи, предупреди их, изложи. Избавь душу мою от нечестивого мечом Твоим. От людей рукой Твою, Господи, от людей мира, которых удел в этой жизни, которых чрево Ты наполняешь их сокровищниц Твои. Сыновья их сыты оставят остаток детям своим. А я в правде буду взирать на лице Твое, пробудившись, буду насыщаться образом Твоим. К Тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю. Да не постыжусь вовек, да не восторжествуют надо мной враги мои. Да не постыдятся все, надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконующие в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, и научи меня, ибо Ты, Бог, спасение моего. На Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, милости Твои, ибо они от века. Грехов юности моей, преступлением их не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему Он оставляет грешников на путь, направляет кротких правде и научает кротких путям своим. Все пути Господни, милость истина, хранящим завет Его, откровение Его, ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно. Кто из человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрал. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня боящимся Его, и завет Свой Он открывает им. Отче мой всегда Господу, ибо Он извлекает из сети ноги мои. Призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца моего умножились, выведи меня из бед моих. Призри на страдания мое и на изнеможение мое, прости все грехи мои. Посмотри на врагов моих, как много их, и какую лютую ненавистью они ненавидят меня.
сохрани душу мою, избавь меня, да не послежу, что я на Тебя уповаю. Непорочность и правота да охраняй меня, ибо я на Тебя надеюсь. Избавь, Божий Израиль, от всех скорбей его. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедрот Твоих, избавь беззаконие мои. Многократно мой меня беззаконие моего, греха моего, очисти меня. Ибо беззаконие мое создаю, грех мой всегда предо мною. Тебе и Тебе единому согрешил я, и лукаво пред очами Твоими сделал. Так что Ты праведен в приговоре Твоем и чист в суде Твоем. Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя. Вот и возлюбил истину в сердце, внутренне явил мне мудрость Твою. Окропи меня, и сопом и буду чист, омой меня, и буду белее снега. Дай мне услышать радость и веселье, возрадуются кости Тобою сокрушенные. Отврати лице Твое от грехов моих, и зла все беззакония мои. Сердце чистое сотвори во мне, Божий, дух правый обнови внутри меня. Не отвергни меня от лица Твоего, и Духа Твоего святаго не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего, и Духом Владычественным утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. И избавь меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, и язык мой восхвалит правду Твою. Господи, отверзи уста мои, уста мои возвестят хвалу Твою. Ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы всесожжению, не благоволишь. Жертва Богу, Дух сокрушенный, сердце сокрушенного и смиренного Ты не презришь, Боже. По благодетельству, Господи, по благоволению Твоему Сион, воздвигни стены Иерусалима. Тогда благоугодны будут Тебе жертвы правды, возношения и всесожжения. Тогда возложат на алтарь Твое тельцо. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пристай во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Ученицы Господа, услышавшие от ангела радостную весть о воскресении и избавившись от прародительского осуждения, радостно говорили апостолам, несправедливо смерть, воскрес Христос Бог, даруешь миру великую милость, и ныне пресная во веки веков. Аминь. Богородица Ты, сила за истину, возрастившая на плод живота, Тебе молимся, молись, Владычица со святыми апостолы, помилуйте души наши. Господь Бог благословен, благословен Господь дни, поспешить на Бог спасение наше, Бог наш Бог спасатель. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресная во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши, и мир Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресная во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кажи мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила, и слава во веки. Аминь. Спаситель, избавитель мой, из гроба как Бог воскресил земнородный от оков, сокрушил врата ада, и как владыка в третий день воскрес. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняем и славим и Христе Божие, долготерпеливе, много милостиве, много благоутробнее, и же праведной, любя и грешной, милуя, и же все зовы ко спасению обещали ради будущих благ. Сам Господи, прими наше в части молитвы, и исправи жизнь наших заповедям Твоим. Души наши, святите лица, очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякие скорби, золы, болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением и соблюдаем и наставляем, достигнем соединения веры, разум неприступной Твоей славы,
яко благословены сила веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Кирвим и славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Бога Слова Рочу, сущую Богородицу Тебя величаем. Владыка Божия, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе, Едино Божество, Едино Сила, помилуй меня грешного, и ими же есть и судьбами, спаси меня достойного раба Твоего, яко благословенный сего веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподим Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподим самому Христу Цареве и Богу нашему. Боже, именем Твоим спаси меня и силой Твоей суди меня. Боже, услышь молитву мою, внемли словам уст моих. Ибо чужие восстали на меня и сильно ищут души мои, они не имеют Бога пред собою. Вот Бог, помощник мой, Господь, подкрепляет душу мою. Он воздаст за зло врага мои, истинную Твоей истреби их. Я усердно принесу Тебе жертву, прославлю имя Твое, Господи, ибо оно благо. Ибо Ты избавил меня от всех бед и на врагов моих смотрело око мое. Услышь, Боже, молитву мою и не скрывайся от моления моего. Внемли мне, слышь меня, я стенаю в горести моей. И смущаюсь от голоса врага, от притеснения нечестивого. Ибо они возводят на меня беззаконие и в гневе враждуют против меня. Сердце мое трепещет во мне, и смертное ужасы напали на меня. Страх и трепет нашел на меня, и ужас объял меня, и я сказал, кто дал бы мне крылья, как у голубя, я улетел бы и успокоился бы. Далеко удалился бы я и оставался бы в пустыне, поспешил бы укрыться от вихря, от бури. Расстрой, Господи, и раздели языки их, ибо я вижу насилие и распри в городе. Днем и ночью ходят они кругом по стенам его, злодеяние и бедствие посреди его. Посреди его пагуба, обман и коварство исходят с улиц его. Ибо не враг поносит меня, это я перенес бы. Не ненавистник мой величается надо мною, от него и укрылся бы. Но ты, который был для меня тоже, что я друг мой и близкий мой, с которым мы разделяли искренние беседы и ходили вместе в Дом Божий, да найдет на них смерть, да сойдут они живыми в ад, ибо злодейство в жилищах их посреди их. Я же воззову к Богу, Господь спасет меня. Вечером и утром, и в полдень буду умолять вопиять, и Он услышит голос мой. Избавит в мире душу мою от восстающих на меня, ибо их много у меня. Услышит Бог и смирит их от века живущий, потому что нет в них перемен, и они не боятся Бога. Простерли руки свои на тех, которые с ними в мире нарушили союз свой. Уста их мягче масла, в сердце их вражда. Слова их нежнее елея, но они суть обнаженные мечи. Возложи на Господа заботы твои, и Он поддержит тебя. Никогда не даст Он поколебаться праведнику. Ты, Боже, не изведешь их в рог погибели. Кровожадные и коварные не доживут и до половины дней своих. А я на Тебя, Господи, уповаю. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего, покоится, говорит Господу. Прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истина его. Не боишься ужаса в ночи, стрелы летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Падут подле тебя тысяча и десять тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивых, ибо ты сказал, Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, язва не приблизится к жилищу твоему, ибо ангелом своим заповедует о тебе, охраняя тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не приткнешься о камень ногою твоею. На аспида и василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он позвал имя мое. Воззовет ко мне и услыши его, сними скорби, избавлю его и прославлю его, долготой дни насыщу его и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Светлое воскресенье, проповедь от ангела, увидевшая Господней ученицей, и прадед неосуждения, веривший апостолам, хвалящийся глаголу, и спровержися смерть, воскресе Христос Бог, даруй мир, веди и милость, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Яко не имел надежды, за премногие грехи наши, ты и же тебе родшимися моли, Богородица Дева, много помножит моление матерне по благосердию владыки, не презри грешных мольбы чистой, яко милости вести спасти моги, и же страдать нас изволивай. Скоро да предварят и щедрот Твоя, Господи, яко в нищаком зело. Помози нам, Боже, спаси наш, слава ради имени Твоего. Господи, избави нас и очисти грехи наши имени ради Твоего. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днесь. И остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Спаси, избавитель мой, из гроба, яко Бог воскреси из земнородия. И врата адова сокруши, яко владыка воскреси тридневен. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняемый, славимый Христе Боже, долго терпеливи, много милости, много благоутробни, и же праведный любяй и грешный милуяй, и же вся завыль ко спасению, обещание ради будущих благ. Сам Господи, прими наше в части молитвы и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим. Души наши освятители соочисти, помышления исправи мысли очисти. Избави нас от всяких скорби, золы, болезней, огради нас святыми Твоими ангелами, да ополчением их соблюдаем и наставляем, и достигнем соединения веры, и в разуме преступная Твоя слава, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без осления Бога Слово Родшую и Сущую Богородицу Тебя величаем. Божий Господи, сил и все отвари Содетелю, и же за милосердие беспрекладные милости Твои я, единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, неспославлено спасение рода нашего и честным Его Христом, рукописанием грех наших растерзавый и победивый тем начало и власти тьмы, сам Владыка человека любче, прими и нас грешные, благодарственные сия и молебные молитвы, и избави нас от всякого всегубительного и мрачного прегрешения, и всех озлобите нас, ищущих видимых и невидимых враг, пригвозди страху Твоему плоти наше, и не уклони сердец наших, словеса или помышления лукавствия, но любовью Твоей уязви души наша, да к Тебе всегда взирающие, еже Тебе света наставляемый, Тебе неприступного и пресносущного зрящего света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем, безначальному Отцу, Своим единородным Твоим Сыном, и всесвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Thank you.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Царство Небесное.
сия тут земнородные, и врата да сокруши, яко велика воскресе три дневе. Слава Отцу и Святому Духу, будь священницей благочестно Божиим, и мученья путь скончал, и доска угостился служение, поборник бы к твоему стаду Бога мудрый, тем же тебе почитай ныне тайного пьющий, от бед избави нас, твоими молитвами приступали не отбили. Имени Христа и Владыки веков аминь, предстательство христиан не постыдное, ходатайство к Творцу непреложное, не пред грешных молений гласы, но пред Творием благая на помощь на скверно зовущих ти, пускай на молитву и почися на умоление, предстательствующий Христа Богородицы, чтущих тебя. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Моисей пишет о праведности от закона, исполнивший его человек жив будет им, а праведность от веры так говорит, не говори в сердце твоем, кто взойдет на небо, то есть Христа свести, или кто сойдет в бездну, то есть Христа из мертвых возвести, но что говорит Писание, близко к тебе слово в устах твоих и в сердце твоем, то есть слово веры, которое проповедуем. Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом в сердце твоем и сердце твоим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься, потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Когда он прибыл на другой берег, в страну Гергесинскую,
Его встретили два бесноватые, вышедшие из гробов, весьма свирепые, так что никто не смел проходить тем путем. И вот они закричали: «Что тебе до нас, Иисус, Сын Божий? Пришел ты сюда прежде времени мучить нас». Вдали же от них паслось большое стадо свиней, и бесы просили его: «Если выгонишь нас, то пошли на стадо свиней». И он сказал им: «Идите». И они, выйдя, пошли в стадо свиное, и вот все стадо свиней бросилось крутизны в море и погибло в воде. Пастухи же побежали, придя в город, рассказали обо всем и о том, что было с бесноватыми. И вот весь город вышел навстречу Иисусу, и, увидев его, просили, чтобы он отошел от пределов их. Тогда он, войдя в лодку, переправился обратно и прибыл в свой город. Помяни нас, Владыка, когда приедешь во Царствие Твое. Помяни нас, святые, когда приедешь во Царствие Твое. Лик небесный поет тебе глаголе: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, испол неба и земля славы Твоя». Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваши не постыдятся. Лик небесный поет тебе глаголе: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, испол неба и земля славы Твоя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, лик святых ангелов, архангелов со всеми небесными силами поете и глаголе: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, испол неба и земля славы Твоя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь». Слава во веки. Аминь.
Пресвятая Троица, единосущная держава, нераздельное царство всех благих вина. Благоволи же мне грешни, утверди разуми сердце мое, и всю мою от имя скверну просвети мою мысль. До всегда славлю, пою и поклоняюсь ей глаголю. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Иди, Господи, благослови нам ты не до века. Буди, Господи, благослови нам ты не до века. Буди, Господи, благослови нам ты не до века. Благослови, Господи, на всякое время. Yeah.
помощь молитвами Пречистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святаго священномученика Анфима Никомедийского и священномученика Климента Анкирского, святых и праведных Бога Отец и Акима Иоанна и всех святых, помилуй и спаси нас, ибо Ты благо человека любец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Из трудов святого Иоанна Кронштадтского. Конец всего, что на земле, человека и сластей, и одежд, и всех сокровищ, есть разрушение, тление, исчезновение, но дух живет вовеки. Да памятует сие душа моя, и да не печалится потерю временного, тленного, да ревнует о вечном, нетленном, о Боге, о исполнении заповеди Его, о союзе любви, о мирном состоянии, о терпении, воздержании, целомудрии, нестяжании, о едином стяжании Господа в сердце, самоотвержении, охлаждении сердца ко всем красотам и сладостям земным, о искании единого на потребу, о неревновании лукавствующим и о незавидовании творящим беззаконие. Если бы Бог не был на земле во плоти, не обожил нас, не научил нас самолично, как жить, чего надеяться, ожидать, если бы не указал нам другой, совершенной и вечной жизни, если бы не пострадал, не умер, а умерший не воскрес, мы имели бы еще некоторое основание жить так, как живем все, наиболее плотскую земную жизнью. Но теперь мы должны о горнем помышлять, а земное почитать за сор, ибо все земное – ничто сравнительно с небесным. Между тем дьявол, отец лжи, вопреки учению Спасителя и Духу Его, учит нас прилепляться к земным благам и насильно пригвождает к ним сердце сластолюбивое. Сердце ищет, естественно, блаженство. Дьявол дает ложное направление этому стремлению и прельщает его блаженством земным, богатством, почестями, блеском одежды, мебели, посуды, садов, увеселений разных. Совершенно положись на промысел Божий, на волю Господа, и не печалься, потеряв что-либо из вещей, вообще из видимого. Не радуйся приобретению, но да будет для тебя всегдашняя единственная радость, всегдашнее единственное приобретение – Господь. Положись на Него совершенно. Он знает, как тебя провести безбедно через настоящую жизнь и привести к себе вечное свое царство. От недостатка упования на промысел Божий происходят многие и большие огорчения. Уныние, ропот, зависть, скупость, серебролюбие или страсть к накоплению денег и вообще имущества, чтобы стало их на многие лета, чтобы есть, пить, почивать, веселиться. От недостатка упования на промысел Божий происходит, в частности, огорчение, например, по случаю потери какого-либо дохода от нашей оплошности, потери вещей, особенно ценных и нужных, равно неумеренная радость при находке каких-либо вещей или при получении большого дохода, или выигрыша, или доходного места должности. Мы, как христиане, сограждане святым и свои Богу, всю жизнь нашу Христу Богу предадим со всеми скорбями, болезнями, печалями, радостями, скудостью и довольством. Отчего вся природа и все в природе мудро и в порядке изумительным круговращается? От того, что сам Творец ею распоряжается и управляет. Отчего в природе человека венца творения столько беспорядков? Отчего в жизни его столько неустройств и безобразий? От того, что он сам вздумал распоряжаться собою, помимо воли и разума Творца своего. Человек-грешник, предай всего себя, всю свою жизнь Господу Богу твоему, и вся жизнь твоя будет угрощаться в мудром, прекрасном, величественном и животворном порядке. И вся она будет прекрасна, как у святых Божьих человеков, кои предали себя всецело Христу Богу, и коих Церковь предлагает нам ежедневно в пример для подражания. Высоко цени и храни всегда христианскую кротость и незлобие, мир и любовь взаимную.
всевозможно подавляя порывы самолюбия, злобы и раздражительности и смущения. Не смущайся и не озлобляйся, когда кто-либо говорит тебе в лицо неправду или выражает какое-либо несправедливое притязание, или говорит обидные слова, или смело обличает какую-либо в тебе слабость или страсть, несправедливость, коих ты по самолюбию не замечаешь. Всегда наперед размысли о том, что говорит тебе противник, и о своих собственных словах и поступках. А если при всем беспристрастном суждении о своих словах и действиях найдешь их справедливыми, то успокойся в совести своей. И ни во что вменяя слова противника, умолчав перед ним или спокойно, кротко, в незлобе сердца, показав ему его неправду. А если найдешь себя виноватым в том, в чем обличает тебя противник, то отложи самолюбие и гордость, проси извинения в вине своей и на будущее время постарайся исправиться. Часто мы озлобляемся на людей прямодушных и открытых за то, что они прямо обличают наши неправды. Такими людьми надо дорожить и прощать им, если они смелой речью обрывают наше самолюбие. Это врачи в нравственном смысле, которые острым словом обрезывают гнилости сердечные и через пробуждение нашего самолюбия производят в душе, омертвевшей грехом, сознание греха и жизненную реакцию. Царствие небесное силой берется, и употребляющие усилия восхищают его. Если не употреблять ежедневно усилий к побеждению борющих нас страстей и к стяжанию Царствия Божия сердцем, то страсти тиранически, насильно будут овладевать нами, вторгаться, подобно разбойникам, в нашу душу. Пристрастие к земным вещам будет пропорционально усиливаться, а вера в небесные блага и любовь к ним ослабевать все больше и больше. Любовь к Богу и ближнему тоже. Мир сердечный, спокойствие совести будут все реже и реже. Надо подвязаться в деле спасения души, коего нет ничего дороже на свете. Земное считать все за сор или за призрак, сновидение, а все небесное наипаче самого Господа за самую истину, вечную, блаженнейшую, неизменяемую. Аминь. Боже, будь милостив ко мне грешному. Создав мне, Господи, помилуй меня. Вячеслава согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Воскресенье Христово.
Вот эти два и там. Сфагит? Будь поскромнее. А, не надо. Занятие в час в школе. Кто будет вести занятие? Делается, кто занятие ведет? Тогда я не раздавал. Лагерный, устраиваемся? Кто за лагеря? Девочки, мальчики, устраиваемся? Подвое, подвое, устраивайтесь. Все, пошли. Прося, не отстаем. Ливия, не отстаю. Oh.